Сегодня ехал по дороге, услышал сзади стук. Лазил под машиной на асфальте, так и не понял, что это стучит. Ну, думал, залезу под нее, посмотрю. Вот видно резина, да? Вот пружинка. И тут пружинки. Вот такая, блин, хрень. Болото сформировала шарик. С этой стороны тарабанила, но не сильно. И с этой. Вон, видите, шарик с болота развалился уже. Вот такая вот фигня. Я уже думал, что случилось серьезное. Вон. Шарик. Сломанный. Сейчас будем выковыривать.